Привет! Процедура стравливания воздуха с тормозной системы актуальна, если проводился ребилд суппорта, либо отключение тормозного суппорта по какой-то другой причине. Эту процедуру идеально проводить, если есть помощник, ну а подручными средствами положить что-то тяжелое на педаль. На самом деле не сильно эффективный способ, у меня, допустим, так не получилось. Лучше использовать специализированные средства. В моем случае я приобрел устройство от фирмы Ликота. Выглядит следующим образом. Работает по принципу разряжения воздуха. Подключается к автомобильному компрессору, подается воздух на вход, выходит с обратной стороны, за счет этого создается бачки разряжения. Бачок сопряжен с гибким шлангом, который подключается к суппорту. На суппорте приоткрывается сапун для стравливания воздуха, и за счет разряжения в подающей трубке тормозная жидкость вместе с пузырьками воздуха прокачивается и попадает в резервуар этого устройства. Кнопка сверху предусмотрена для открытия или закрытия подачи воздуха. Скоба для фиксирования положения кнопки. Сам бачок снизу не откручивается, но для слива собранной тормозной жидкости предусмотрена пробка. Поговорим об очередности стравливания воздуха. Есть главный тормозной цилиндр. Начинаем с того суппорта, который расположен по диагонали. В моем случае это цифра 1, то есть заднее правое колесо. Дальше 2, 3 и 4. Подключили устройство, нажимаем кнопку. Воздух начинает проходить через устройство и создавать разряжение в гибком шланге. Приоткрываем сапун для стравливания воздуха. И тормозная жидкость вместе с пузырьками воздуха начинает вытекать из тормозной системы в сторону бачка устройства для прокачки тормозов. По завершению закрываем сапун и отпускаем кнопку. Эффективность процесса контролируем по прозрачному гибкому шлангу. За один раз может не получиться прокачать. В моем случае пришлось начать с одного колеса, немного прокачать другое колесо и вернуться на исходное. И тогда результат итоговый был достигнут. А результатом должно стать то, что в трубке идет тормозная жидкость, а пузырьки воздуха отсутствуют. Повторяем процедуру для каждого из 4 суппортов. При этом не забываем контролировать уровень тормозной жидкости в главном тормозном цилиндре, потому что по мере прокачки тормозная жидкость выходит из магистрали, и, конечно же, ее уровень нужно восстанавливать. В общей сложности процедура заняла у меня порядка получаса, то есть достаточно быстрая и нетрудоемкая. Спасибо за просмотр.